говорят, если уйти глубоко в лес, можно увидеть чужой костер, даже если рядом никого нет. Он не верил, пока однажды не заблудился. Солнце уже село. Телефон не ловит, и вдруг свет, костер, прямо среди деревьев. Он подходит ближе. Огонь горит ровно. Тихо, спокойно, но рядом никого. Ни рюкзаков, ни следов. Он садится у огня, греет руки и чувствует, что стало слишком тихо. Слишком. Он поднимает взгляд и замечает вокруг костра следы. Много. Как будто здесь сидели люди. Кругом. Он медленно встает. Сердце начинает биться быстрее. И в этот момент огонь резко вспыхивает, и он видит силуэты. Они сидят вокруг, смотрят на него, и один из них тихо говорит: «Наконец-то ты вернулся».